А если кашель беспокоит ночью, мы можем просто взять россыпью семена и поставить на зону легких. Вот таким образом. И массировать их. А если ночью, не обязательно их массировать, просто поставить. И семя — это тоже такая тонко организованная живая система, которая само будет работать, будет оказывать оздоравливающее действие на зону соответствия легким.